За окном сгущаются сумерки. Камин, облокотившись спиной о стену, дышит уютом и комфортом. Он всегда рад гостям, готов согреть и разделить с собеседником одинокий вечер. От него доносится заботливое ворчание, и по залу расползается тягучее тепло, переплетаясь с запахом природы. Уже идет дикая пляска огня, подобная ритуалу, чтобы привлечь к себе внимание гостей и хозяина дома. Отблески пламени резво скачут по полу, играя с темнотой. Кресло и цветастый плед приглашают присесть ближе к огню, расслабиться и стать зрителем согревающего танца. Живые искорки на дровах яркими жучками пробегают по тропинкам коры и прячутся где-то в ее глубине. Взгляд камина на многих действует словно магнит. Просто наблюдать и ни о чем не думать. И чувствовать, как тает на душе угасающий день, словно лед. Только слушать камин и тиканье часов. Что может быть лучше камина даже в самый холодный и уставший вечер? Мне кажется, только камин.